Добрый день, Александр. Здравствуйте. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка ФК Универ. Прокомментируйте ваш последний матч против Арианы. Ну, игра складывалась достаточно напряженно. Было достаточно моментов, что с нашей стороны, что с их стороны. Чуть-чуть нам не хватило, буквально минуты доиграть. Хорошая команда Ариана. Достойно бороться за медали. Как посчитайте, почему не удалось сохранить минимальное преимущество? Игра состоит из мелких стыков таких. Раз один из этих стыков проиграли упустили выход один на один парень молодец удалось реализовать а кто из команды соперников на протяжении матча составлял доставлял более больше всего проблем там ну, да больше всего проблем ну как хорошая команда есть там он сейчас насколько мне известно лучше бомбардир чемпионате украины Педеш александр вот, наверное его и выделим Никандар сейчас переживает не лучшее время. Это отразилось на игре команды? Какая обстановка сейчас внутри команды присутствует? Да, абсолютно стабильная обстановка. Конечно, ушли многие хорошие исполнители. В более сильные команды, которые не, не испытывают трудностей сейчас. Играем, стараемся добиваться результата. Думаю, все получится. На данный момент ваша команда приходится выступать в обновленном составе. С позиции вратаря видны ли какие-то проблемы в сыгранности и возможности? И взаимодейственное поле между компаньонами. Ну, конечно, эти проблемы видны. Мы сейчас не тренируемся, приходим только на игры. Это две игры в неделю, три игры в неделю. И, конечно, эти проблемы будут. И играем так, будем выигрывать. Как собираетесь укреплять команды? Есть ли какие-то кандидатуры на укрепление? Пока кандидатур нету, этот сезон будем доигрывать так. Будем бороться за медали. Думаю, получится. Какие цели стоят сейчас перед командой на оставшуюся часть турнира? Минимум медаль, минимум. Какая-то будет медаль, мы посмотрим. Вас ожидает важная игра против команды ХМТТ. С кого в составе соперника следует опасаться вратарю? Там очень много хороших исполнителей. Это и Долгов, и Быканов, и Пиченко, и вратарь у них хороший Шиман. Поэтому все там достаточно опасные. Плюс локомотивы усилил команду достаточно. Поэтому будет тяжело, будет тяжело с ними.